кто знает, что можно сделать. Вот одна вот так болела, сопливила, кашляла, как будто чихает на носом, сопли вовсю летят. Заразила двоих, потом троих, четверых. И вот эти зараженные теперь худые, бес не набирают. Одна зубами скрежет, другие начинают кто-то кашлять, кто-то, даже вот ягнята тоже, кашлять, как бы чихать носом, и сопли вылетают. И вот тем самым других заражают. У кого такое было? Как можно вот эту проблему решить? Подскажите.